В пятницу общественные слушатели, где были сотни местных жителей, которые живут неподалеку от этой станции метро и пользуются каждый день, ежедневно, минимум два раза в день, едут на работу, возвращаются с работы. архитектурно-строительной инспекции, которые разрешают загонять туда строительную технику и осуществлять бурение, битье свай и строительство то ли трех, то ли четырехэтажного, никому не нужного в Киеве, сотого тысячного торгового центра «Азис». Люди обеспокоены. Почти более 500 человек было на общественных слушателях. Слушаниях. Люди обеспокоены и возмущены.